Salut chers amis, j'ai commencé à faire les grammaticums, mais c'est pas le grammaticum que j'avais promis parce que ça devait être en grammaticum sur les verbes savoir et connaître, mais je m'occupe maintenant du cours en ligne pour le niveau B1, c'est pourquoi je fais que des sujets pour les B1. Voilà. Mais bien, je pense que c'est quand même intéressant. C'est le subjonctif. Il y aura beaucoup de vidéos et les 4 premières vidéos, ça va être sur la formation. Eh bien, on va voir le subjonctif. Tout d'abord, on va analyser les mots-clés. Les mots-clés, c'est субъективно, je vais expliquer en russe. Лучше я буду говорить по-русски, наверное, потому что и так уже возникают некоторые вопросы. Самые главные слова, которые нам нужно запомнить, которые касаются субжунктива, это, например, субъективность. Что такое субъективность? Когда выражается какое-то определенное отношение по отношению к тому, что говорится. Но это может быть желаемое, сомнительное, или когда какая-то оценка дается, это недопустимо, это очень плохо, это неинтересно и так далее. Но мы об этом поговорим чуть позже, когда будем обсуждать именно использование субжунктива. Дальше. Что нужно знать? Что субжунктив употребляется в основном, по большей части, 99% в придаточных предложениях. И поэтому вы видите иногда в спряжениях написано «que», и дальше идет спряжение глагола. И субжунктив – это у нас не одно время, существует 4 формы. То есть это le présent и l'imparfait, это простые формы, состоящие из одного слова, и le passé и le passé composé, которые составные состоят из 2 форм. Нам с вами интересны le présent и le passé. Почему? Потому что они сейчас употребляются, а l'imparfait и le passé composé уже не употребляются. Вы можете увидеть их в книгах, но вы их узнаете, а самим вам пока это ни к чему. Если вы вообще дойдете до уровня C1 и плюс, пожалуйста, учите, будет здорово, будьте самым умным человеком на свете. Смотрите, что касается субжунктив, все говорят, что это очень сложно. Вообще сложного мало, чего мне так кажется. Может быть, с потреблением чуть-чуть, но вообще, что касается формation, образования, вообще не сложно. Нужно запомнить какие-нибудь 20 глаголов, а остальное все очень регулярно. Так вот, у нас есть регулярное совсем спряжение, потом есть полурегулярное, это называется глаголы с 2 корнями, и совсем нерегулярное, всего 10 глаголов, и мы их тоже выучим с вами попозже. Регулярное спряжение – это глаголы первой группы все, второй группы все и большинство глаголов третьей группы. Вот, то есть я вам про 20 глаголов говорила, вот из всех глаголов вы читаете 20, остальные все будут спрягаться по схеме, которую я сейчас вам покажу. Как эта схема выглядит? Вы берете основу от третьего лица множественного числа, то есть это il avec s и elle avec s в настоящем времени. Например, у вас есть, например, глагол regarder, il regarde, они смотрят, и значит regarde это будет основа. И мы сейчас посмотрим. И прибавляете к ним окончания. Посмотрим на эти окончания. У je это будет e, у tu это es, у il и elle e, у nous ion, у vous iez и у elle ent. Я думаю, что все вы заметили, что в башмаке, то, что я называю башмаком, вот так вот можно обвести. Не только я называю, я вообще это у кого-то увидела. Ну, такой кривой башмачок. То есть это у нас совпадает с глаголами первой группы в настоящем времени. Такие же окончания. Я вам это говорю, чтобы вам было легче запомнить, чтобы вы не думали, какие же там окончания. К данному уровню вы уже должны знать прекрасно, как спрягаются глаголы в первой группы в настоящем времени, так что это будет не проблема. А здесь посмотрите, пожалуйста, IONS, IOZ. Какое это окончание? Я думаю, что все вы знаете, это окончание глаголов в импарфе. И дальше смотрим. То есть у нас глаголы есть первой группы, и будем спрягать на данный момент только их. Берем глагол télécharger. Это глагол, который переводится скачивать, например, что-то из интернета. Так смотрите, вот у нас мы с вами постепенно все делаем. Берем форму глагола во множественном числе третьего лица. Il. И какая будет эта форма? Il télécharge. Выделяем основу. Вот она у нас, все, что без окончания. Il télécharge. Télécharge основа. И дальше эту основу ставим везде вот здесь вот. И окончание то, что у нас вот только что было по схеме. И получается, в субжунктиве глагол télécharger будет звучать как? Je télécharge, tu télécharges, il télécharge, elle télécharge, nous téléchargions, vous téléchargiez, il télécharge. И не мудрено, что некоторые путают глагол в субжунктиве
с глаголами в настоящем времени. Что это за глагол? В каком он времени? Будет видно только по контексту. Когда вы видите форму je te les charge, трудно сказать, что это настоящее время или субжунктив. Поэтому есть такие даже упражнения, где вам дают форму какую-то глагола и спрашивают, это субжунктив, это индикатив, или же это и субжунктив, и индикатив, то есть индикатив изъявительное наклонение. Потому что, например, вот эта форма téléchargion может быть и субжунктива форма, и может быть форма индикатива, а именно imparfait. Давайте повторим за мной. Je télécharge, tu télécharges, il télécharge, nous téléchargeons, vous téléchargez, il télécharge. И посмотрим далее, что у нас есть вот это спряжение и вот это. Теперь нам нужно понять, где у нас субжунктив, а где у нас présent. Смотрите внимательно. И да, я думаю, что все вы заметили, что у нас вот это вот субжунктив, а это présent. И разница только у нас вот в этих окончаниях. Здесь окончание у нас настоящего времени, а здесь imparfait. Далее мы уже будем видеть, как это различать. Давайте прочтем. Je télécharge, tu télécharges, il télécharge, nous téléchargeons, vous téléchargez, il télécharge. Настоящее время будет звучать точно так же, кроме форм nous и vous. Je télécharge, tu télécharges, il télécharge, nous téléchargeons, vous téléchargez, il télécharge. Voilà. Я думаю, все знают, почему здесь стоит «э». Если не знаете, значит, посмотрите особенности глаголов первой группы, которые заканчиваются на «жер». И, например, глагол «caresser». Я специально взяла такие глаголы, которые не совсем очевидные, поскольку глагол первой группы вы все знаете, и пусть это еще будет полезно, чтобы выучить новый глагол первой группы. Это глагол caresser, это, например, ласкать собачку. Caresser un chien или caresser son chien. Voilà. И смотрите, сейчас я вам дам 1 минутку, вы выключаете это видео, я не буду минуту ждать, вы сейчас выключаете меня и делаете, как мы с вами делали в глаголе, то есть вы сначала его ставите в форму настоящего времени третьего лица, потом пишете с основы, потом эту основу выделяете и вот так ее вставляете. Пока долго, если вы совсем только начинаете, то это будет полезное упражнение, потому что постепенно, шаг за шагом, в эти этапы вы будете убыстрять, пропускать, но сейчас нужно сделать именно так. То есть вы берете глагол caresser и спрягаете его. И давайте сейчас, вы у меня выключаете, я сейчас уже начну давать вам ответы. И будет нечестно, если вы сразу посмотрите, что там будет. И давайте смотреть ответ. Надеюсь, что вы сами все прописали. Пропишите это прям вручную. У вас последний шанс выключить меня и написать вручную. Давайте смотрим, что у нас получилось. Il caresse. Вот у нас основа. И дальше получается в субжунктиве глагол caresser. Je caresse, tu caresses, il caresse, nous caressions, vous caressiez, il caresse. Гениально. И давайте с вами еще посмотрим один глагол. Это сочетание даже. Aider ce monsieur. Опять же, я выбрала глагол, который иногда вызывает какие-то сложности. Не сам по себе, а своим правлением. Потому что помогать кому-то во французском это aider quelqu'un, то есть без какого-либо предлога. Так что сейчас, пожалуйста, проспрягайте этот глагол. И я тут даже поставила que. Ну, так как он нам должно быть. Обратите внимание, что если que и дальше идет сочетание il или elle, местоимение «il» или «elle», то происходит такое слияние, апостроф вместо «ё», получается «qu'il» ou «quel». Ну, я думаю, что вы это все знаете. Сейчас опять меня выключайте, и мы будем с вами проверять, как вы это проспрягали в субжунктиве. Проверяем. Глагол «aider ce monsieur». Que j'aide ce monsieur, que tu aides ce monsieur, que nous aidions ce monsieur, que vous aidiez ce monsieur, qu'ils aident ce monsieur. Давайте еще раз прочтем. Обращайте внимание на интонацию, на слияние каких-то вот liaisons и так далее. Que j'aide ce monsieur, que tu aides ce monsieur, qu'il aide ce monsieur, que nous aidions ce monsieur, que vous aidiez ce monsieur, qu'ils aident ce monsieur. Я думаю, что вы все правильно сделали, потому что это глагол первой группы, это несложно. В башмаке у нас окончание глаголов первой группы в настоящем времени, о форме «nous» и «vous» это imparfait, и вы это уже должны знать. On y va. Ensuite. Теперь подходим к глаголам второй группы. Глагол второй группы нужно уметь спрягать, они тоже у нас все регулярные. Давайте посмотрим. Глагол agir. Agir – это действовать. И la forme
de la troisième personne au pluriel, это ils agissent. Обратите внимание, здесь идет слияние. Ils agissent. Значит, основа у нас все, что без окончания, это ENT. Отбрасываем. Agissent. И получается j'agisse, tu agisses, il agisse, nous agissions, vous agissiez, ils agissent. Еще раз повторим. J'agisse, tu agisses, il agisse, nous agissions, vous agissiez, ils agissent. J'espère que ça va. On y va. Maintenant, je vous donne le verbe rougir. Rougir – это глагол краснеть. Очень, кстати, много глаголов второй группы, которые образованы от прилагательных. Eh bien, опять вы меня выключаете. Сами пишите, вручную старайтесь, хорошо, сосредотачивайтесь. Если забыли, посмотрите, как спрягаются глаголы первой группы. Они регулярно все спрягаются одинаково. То есть выучили один раз и знаете, что это глагол первой группы, второй группы, пардon, и сразу можете все спрягать. И теперь проверяем. Rougir. Il rougissent. Основа у нас rougissent. По-французски это будет le radical et rougissent. Et on va conjuguer le verbe rougir au subjonctif. Je rougisse, tu rougisses, ils rougissent, elles rougissent, que nous rougissions, que vous rougissiez, qu'ils rougissent, qu'elles rougissent. Давайте еще раз повторим. Que je rougisse, que tu rougisses, qu'ils rougissent, qu'elles rougissent, que nous rougissions, que vous rougissiez, qu'ils rougissent. Ou qu'elles rougissent aussi. Дальше глагол rajeunir. Rajeunir – это молодеть. Например, кто-то помолодел на несколько лет. Это глагол rajeunir, и тоже видите основу, которая у нас идет от прилагательного jeune, молодой. Выключайте меня, пожалуйста, на несколько минут. Ну, я надеюсь, на минутку. Быстро напишите, пожалуйста, глагол в субжунктив, и мы с вами проверим. Проверяем. Rajeunir. Основа rajeunissent, потому что было ils rajeunissent, и получается je rajeunis, tu rajeunisses, ils rajeunissent, elles rajeunissent, nous rajeunissions, vous rajeunissez, ils rajeunissent, elles rajeunissent. Браво! Magnifique! Давайте еще раз повторим. Je rajeunis, tu rajeunisses, ils rajeunissent, elles rajeunissent, nous rajeunissions, vous rajeunissez, ils rajeunissent, elles rajeunissent. Et bien, сейчас вы это все повторяете, можете выбрать еще много-много глаголов, проспрягайте, закрепите, вот чтобы от зубов отскакивало, как любят говорить все преподаватели, чтобы ночью разбудил, и все ты проспрягал или проспрягала. Пусть будет так, потому что в следующий раз мы будем спрягать еще новые глаголы в субжунктиве, и пусть уже с этими первыми глаголами регулярными вопросов уже не будет. Bon, on va se voir à bientôt. Au revoir.